Всех приветствую на своем канале. Снимал видео, думал снял, отправлять не отправлял, отдал насос. И когда уже загружать, понял, что я его не в том формате заснял, то есть в вертикальном. Поэтому прошу меня, скажем так, простить, то что объясняю не по факту оригинальном насосе, который у меня сейчас был. Но не суть. Вопрос в том, гудит насос, но не качает. Ну, такого характера, вот, с таким забором, с таким забором. Вот такой. Когда есть ли смысл ремонтировать такой насос? То есть, если насос не гудит, то я так думаю, вы понимаете, что ремонтировать его бесполезно. Но когда гудит, но не качает, в первую очередь обрыв данного клапана. Это происходит относительно часто, по крайней мере в первых насосах очень часто это происходило. Или обрыв, или попадает какая-то соринка между клапаном и, скажем так, корпусом насоса, или забивает их чем-либо. Вплоть не до того, что у меня когда-то было шнурки засасывал, и мышей за хвосты, за лапы ловил, утопленных. Это, наверное, на мой взгляд, причина номер раз. Причина номер два. Откручивается вот тут гаечка, которая держит вот эту вот диафрагму. Чаще всего износ этой диафрагмы, вот как сейчас насос забрали, в принципе незначителен. Это не говорит о том, что он качать не будет. Но если же она открутилась, вот тут новая прям, с ремкомплектом шла когда-то с насосом. Ежели она открутилась, то качать явно не будет. Он будет гудеть, но качать перестанет. Бывает, гаечка сгнивает. Бывает, выкручивается гаечка. Но, кстати, для того, чтобы она не выкручивалась, тут, по идее, развальцовывать надо. То есть ставите пробой пожирнее и после того, как вы его собрали, ставите, наставляете пробой. В принципе, можно даже убитую биту шуруповерта и развальцовываете в разные стороны, дабы не дать гайке произвольно от вибрации раскручиваться. Но в последнее время еще начал нарываться на неисправности такого характера, как раскручивание вот этих вот гаек. А эти гайки у нас стоят, скажем, вот в этом месте. То есть у нас сначала идет гаечка, потом 2 шайбы, далее опять 2 шайбы, потом вот эта вот резиночка, она тут плотно стоит. Она относительно плотно стоит, как вот в этой вот оправке, возможно алюминиевой, возможно в капроновой, так и плотно сидит на валу. Так как вал на месте посадки резинки становится шире, то есть резинка стоит здесь. И раскручиваются вот эти вот гаечки. В частности, они начинали раскручиваться. Уж не знаю, это я так забрал в качестве донора. В случае чего. Что же я предлагаю? Предлагаю я затянуть как следует, возможно подложить шайбы и сваркой прихватить, дабы он не раскручивался. Этот насос уже
ремонтировался и не раз, скажем так. Но впоследствии я уже не знаю, что, как и почему. Вот эта деталь у меня с собой. Возможно, корпус был протертый или проеденный. Бывает и такое. Все зависит от воды. А бывает и вот такое вот. Тоже вот прихватил. Вроде бы работало. Вроде бы и затянуто было. Но через большой срок эксплуатации он умудрился. Вот здесь вот она, вот этот грибок, он плотно сидит в этой стали. Должен сидеть. Но вибрация штука сильная. Умудрилась этот шток потянуть, скажем так, выдергивать. Начал болтаться здесь. Это я уже не знаю, когда это было, давно и неправда. Зачем я прихватки эти делал. Возможно, они держались. Но раскручивание вот этих вот гаечек тоже сказывается на работе насоса. Таким качествами, как насос сразу хорошо качает, потом начинает еле-еле ссать. Ну вот как буквально я сейчас насос отдал, забрал хозяин. Он говорит, выключил, достал, посмотрел. Тут, говорит, ничего не забито. Опустил, включил. Вроде хорошо качает. Через 5 минут глянул, он говорит, еле сыт. То есть у него раскрутились вот эти гаечки. Я их затянул, разобрав выше бутерброд. Затянул, собрал. И тоже на сварку, на прихватку. Почему? Потому что если они с завода начали раскручиваться, то навряд ли их есть какая-то сила, которая может их затянуть капитально. Поэтому я предлагаю затягивать и заваривать. Производитель не заваривает, дабы удешевить производство. А так, один раз за срок службы эксплуатации насоса, я считаю, можно разобрать и попробовать починить. Но опять же, это при том условии, если насос у вас гудит. Если он даже гудеть перестал, то чаще всего он сгорит. И, как показывает практика, перематывать такие насосы. Перемотка стоит дорого и часто ходит недолго. Поэтому вот он, собранный узел. Это, возможно, тоже когда-то на донора брал. И даже бывает вот так вот, чтобы не раскручивалось. Уже кернить, видимо, или резьбы не было, или мне лень было. То есть узел собрал и прихватил. На крайняк можно болгаркой срезать, разобрать и что-то еще подтянуть. Всем, кому понравилось, было как-то полезно это видео, ставьте лайк, обязательно подписывайтесь. Потому что мало ли видео на какую тему, какой темой я надумаю поделиться в следующий раз с вами. Хотя у меня канал в большей части про ремонт. Всем пока.